возможно, придется сделать небольшое преступление. Более сумасшедший, чем ветер. Come on down, открыть душу. Приветствую, ребята, в этот, надеюсь, интересный вечер. Думаю, вам будет очень занятно услышать разбор песни Duran Duran Come on Down. Могу сказать, что я фактически вырос на этой песне. Я помню, еще малым шкетом бегал, а брат старший, который на 10 лет старше, на бобинах еще ее слушал. Это, своего рода такая приятная ностальгия. Смотрел минимум 3 раза, чтобы докопаться до сути. И при вас я собираюсь это сделать еще раз и транслировать, да, в эфир, какой подтекст я вижу, и провести, анализ лирики. Поехали. Интересно, да, вот человек упал в сетях в воду, как заключение какое-то, да, с первых минут дают какое-то заключение человека, да, во что-то, да, в цепи там, в цепях, да. Вот эти кадры я советую запоминать, вот именно поцелуи, да, какие-то. То есть я, опять же, не сразу понял. Девочка наблюдает, ребенок, да? Так, тут остановимся. Хочу особый сделать акцент на том, какие слова используют. Мне пришлось порыться в словаре, я не знаю таких слов. То есть immaculate dream, сейчас даже так не говорят. То есть какой-то безупречный, какой-то буквально не от мира сего, какой-то сон. Made my breath and skin. То есть оживил, можно сказать, дыхание и кожу, или как дал силу, то есть я ждал тебя, I've been waiting for you, да. Signed with a home tattoo, вот здесь интересно. Signed with a home tattoo. И тут интересно, что подписано с татуировкой. Я сразу же подумал о том, что это как фактически заключение сделки, да, с темной силой. Не все придают значение татуировкам, да, они могут иметь разный смысл, разную энергию, которую даются, да. Может быть, здесь проводится параллель в том, что через татуировку, через подпись, через что-то было я ждал тебя, с днем рождения тебя создали для меня, happy birthday to you was created for you. То есть что-то родилось. Видел историю, где показано сейчас, одну секунду, просто кто-то целуется, да. А здесь ребенок, я так понимаю, на которого не обращают внимания, и происходит что-то, страшное. Тут дают нам скорее возможность просто додумать, что происходит, да, потому что ребенок под кроватью с мягкой игрушкой. То есть я предполагаю, что ребенок растет, опять же, без влияние, можно сказать, правильно, возможно, растет с извращенным влиянием именно того, что он видит, да? Может быть, он видел в открытую секс, да? Может быть, он видел в открытую какие-то извращения или что? Потому что здесь четко видно, что ребенка игнорируют, да? И особенно фраза was created for you, и мне это натолкнуло на мысль, что да, то есть имеется в виду, что как какой-то знак. Блин, вокал вроде бы не выдающийся, но он тембрально
ложит, конечно, на этот мотив такой неспешный. Прям вот оно как бы гармонично звучит, конечно, безумно. Так. Can't ever keep from falling apart at the seams. То есть не могу удержаться от, ну, как бы, просто какого-то чувства разбиения на части. Falling apart at the seams, да. От какого-то взрыва, да, если можно так сказать. От какого-то, ну, какой-то полного уничтожения, да, развала. Cannot believe you've taken my heart to pieces. То есть не могу поверить, что ты как бы, ну, разбиваешь сердце, да, там, в клочья. I'll take a little time. Это займет, вот здесь интересно, I'll take a little time. Might take a little crime. То есть все равно немного времени мне нужно, чтобы, ну, возможно, придется сделать небольшое преступление. Небольшое что-то. Вот это я подвожу к фразе, почему я подумал, что здесь все-таки о сделке идет. Особенно with sign with a home tattoo. И здесь немного времени понадобится, чтобы совершить что-то злое. Надо будет маленькое преступление. To come undone now. А come undone для меня была загадка, я не сразу дошел. Это как открыть душу. Это ключевая фраза песни, да, come undone. То есть прийти, можно сказать, чистым, undone, не сделанным, не совершенным. Вот я бы так это назвал в дословном при переводе трактовки. Come undone, открыть душу. Может быть маленькое преступление, и открой душу, и сделай это маленькое преступление. Как здесь это именно трактуется, на мой взгляд. И теперь дальше. Обратите внимание, что, ну, мол, что-то произошло, да? Происшествие какое-то, либо дом, что-то случилось, потоп какой-то в доме, либо что-то снесло дом, катастрофа какая-то. А они как бы целуются, то есть пофиг на все, да? Опять же, игрушка детская. То есть, как я понимаю сейчас... Правильно же я увидел или нет? Ну, по-моему, да, если не ошибаюсь. То есть... Для меня это последствия игнорирования, опять же, идет... Ну, если речь о ребенке, это убийство ребенка, да? Или убийство того, что было рядом, ты не обращал внимания. Как минимум показана картина того, что что-то произошло, да, вот здесь, вот на этом кадре, и, ну, все похер. То есть любовь вопреки, то есть любовь это здорово, но окружающий мир, да, то есть опять же, может быть любовь даже не с теми чувствами, потому что люди, показано кадр, что они как бы смотрят полностью противоположную сторону. Не знаю, играет эту роль интересно. То есть stay blind как раз здесь используется прям вот буквально дословно, и кадр показывается, что останемся слепыми независимо от того, что произошло. Может быть, это не их ребенок, может что-то, кого-то они могли спасти, но остались, опять же, непоколебимы. Просто остались с игнором, остались бесчувственными. Опять же, вопрос к темному чему-то, да? Сделай что-то плохое, как было в первом куплете, и... Маленький грех. Вот это Blow Me Into Cry, да, пошло. Дослушаем уже до, ну, припев. Да. Да, то есть... попытаемся остаться слепыми, да? Интересно, несколько историй показано, да? Здесь я не досказал. We'll try to stay blind to the hope and fear outside. То есть попытаемся, вот здесь и объясняется нам, попытаемся остаться слепыми за какую-то надежду, за, ну, на страх
внутри надежду и страх внутри. Не заметим этого. Эй, дитя, вот hey child обращение мне еще склонно говорить о том, что это как напутствие было, как силы какой-то темной, как сторонней. Потому что именно hey child, то есть ты можешь быть все-таки на стороне доброго или злого. А здесь hey child, stay wilder. Интересно, да? Stay wilder than the wind. Оставайся диким, более дичей, или как сказать, более грозней, более сумасшедший, чем ветер. Then wind. И заставь меня плакать. Blow me into cry, наверное. Или в истерике биться. Blow me into cry. Это скорее как бы такое с преувеличением, да? И припев. Who do you need to be loved? Who do you love? When you come undone. То есть, что ты можешь полюбить, когда остаешься наедине со своей душой, открытой душой. То есть, when you need, what you love, when you come undone. Здесь именно эффекты, я так понимаю, как раз открытых душ, как с ними сыграли, как с ними темная сущность сыграла, да? Смотрим дальше. Есть еще одна история. Дальше. Даже две. Здесь слова интересные тоже мне так понравились. Так, ну тут повтор. Я объясню просто кадры, пока не пропустил. Вот здесь вот. То есть, сейчас, words. Сначала, ну, как бы трактовку текста, да, а потом кадры. Words playing me déjà vu. Давайте все-таки кадровку первую. Вот, сейчас, секунду. Сейчас. Déjà-vu. Слово такое веселое. Вот, женщина с улыбкой, обратите внимание. С улыбкой готовит себе что-то по рецепту. Ну или кому-то, да? И обратите внимание, как здесь подана именно перемена атмосферы. Здесь резко гримаса другая. И как будто бы за ней кто-то следит. Или, ну, как будто маниакальное преследование, да, либо темная сущность какая-то, либо что-то темное. Почему? Потому что меняется взгляд и добавляется что-то дальше в коктейль. Ну, во что-то, да, и она это выпивает. И я так понимаю, выпивает с фатальным исходом. Но не показано, но тем не менее, да. А здесь, если посмотреть по тексту, play me, слова, words play me déjà vu, то есть like radio tune, I swear I've heard before. То есть слова, как я будто слышу эти слова, как радиомелодию уже слышал, как дежавю они у меня. Я слышал это раньше. То есть это как слова, которые постоянно в голове на подсознании, что-то влияет на тебя, да. То есть chills, it's something real. Остынь, это что-то настоящее, да, the magic. Or the magic, или магия, которой я питаюсь от твоих пальцев. Вот здесь вот страшновато мне стало даже. Ты что-то делаешь, я тебе заставляю что-то делать, ты что-то делаешь. Ну и дальше повторение, да. Нет, там другое, по-моему. Да, тут другое. То есть lost in the snow-filled sky will make it all right to come undone now. То есть потерянный в каком-то белом, заснеженном, snow-filled sky, да, по-моему, заснеженном небе. То есть will make it all right. Все будет хорошо. То есть открыть душу просто. Просто открыть душу. Да? Еще раз. И повтор припева. Бриджи и припева, да. Третья история. Была история с девочкой, была история с людьми в возрасте, была история с отравлением, с силой, которая на это подстегнула. Либо просто как подселилась. Дальше. Вот здесь интересно. Мужчина, да, приходит. Мне было интересно. Я думал, что он такого может сделать. Ну окей.
И тут опа, нежданчик. Я реально не помню этот клип. Смотрел его или нет. Опять же, макияж и подобно Джокеру, кстати, отсыл. Это для тех, кто любителей и думает, что Джокер это что-то новое, что было сказано в кинематографе, особенно сейчас. Да это была тема, не знаю, с 70-х, если не раньше тянется. Вот эта улыбка, я имею в виду, она какая-то. Ну да, вот как... Вот, а здесь я не понял, то есть какой-то коктейль Молотова бросается, видимо. То есть пошел человек на преступление, ну, как бы кого-то завалить, я так понимаю, в какое-то общественное место, просто тут показано вот буквально в кабину автомобиля, по-моему, сейчас. Да, вот он в кабине автомобиля куда-то заглядывает или что-то такое. Да. То есть, опять же, пошел на преступление. А теперь дальше смотрим. Самое интересное. На девочку, которая в цепях. Она весь клип находилась в цепях. Находилась в цепях и освобождается. И здесь на меня, наверное, это произвело впечатление именно в том плане, что после совершения в каждой из этих историй вот этого, о чем говорилось в начале, might take a little crime to come undone, то есть открой душу и сделай небольшое преступление. Да? Пока это ты не сделал, ты в оковах. После того, как ты сделал это, то сделка завершена. Если говорить о сделке, да, с чем-то темным. Если говорить о просто каком-то плохом поступке, но здесь как бы намек на signed with the home tattoo. То есть уже очень большой намек. Напишите в комментариях обязательно свои впечатления о моем разборе, может быть, своем видении этой песни, текста, какие впечатления, какие связывают воспоминания с этой песней. То есть к чему я веду? Что цепи, когда освобождаются, то есть человек сделал свою миссию, да, перед темным чем-то, и он свободен. И эта темная сущность ищет дальше жертву какую-то, да, на какую-то сделку. И я здесь вспомнил кадр, знаете, из какого фильма? Уже очень символично. То же самое показано, что что-то темное пока внутри тебя. Ты делаешь что-то плохое, ты это сделал, ты освобождаешься. Эмоций нахлынуло очень много, конечно. Я надеюсь, я благодарю за комментарии, которые были по предыдущим видео. Мне очень ценно то, что вы даете обратную связь. Мы будем копаться в глубину, чтобы искать правильные смыслы, искать светлые смыслы, стараться пресекать любую пропаганду из чего-то темного, что нам пытаются дать на обозрение, особенно в современных песнях. Но эта песня старая, и она легенда, но она дает понимание о все-таки каких-то таких критериях в человеке темного и светлого, опять же. Уж очень такое понимание. Благодарю за просмотр. Буду рад, если поддержите, если поделитесь этим видео у себя в соцсетях. До скорого, до следующего разбора. The group for the century. The underground is back with the golden era vandals. Old school, check it. It's still the same. So you better bring your skills when you stepping on my stage.